Пойдем будить Ромку. Охотник со стажем. Холодно ему, наверное. Холодно. Ой, проснулся, гляньте. Охотник, привет. Ромка, вообще молодец. Ты храпел, всех гусей разбудил. Это манок был. Да да, Тоха, блин. Ой, Ром, ты молодец, конечно. Такая стая налетела. А ты слышал, как я стрелял? Конечно. Проспал, блин. Пердюжом. Как я стрелял.